Журналистов, я так понимаю, мало интересует, судя по количеству микрофонов. В основном болельщиков, да? Саме з такої репліки на адресу представників засобів масової інформації, які дійсно не удосужили належною увагою прес-конференцію, і розпочалося спілкування Андрія Стеценка з журналістами. Почути якихось нових запитань від них він не очікував а на традиційні, першим з яких було про підсумки першої частини поточного сезону, генеральний директор відповідав відверто і жорстко, карбуючи кожне слово металевим голосом. Ітоги крайні неудачні. Проиграли все. Из Кубка УЕФА вылетели, из Кубка Украины вылетели. В чемпионате Украины занимаем почетное седьмое место. Почетное, я говорю в кавычках. Проиграли очень много игр, которые не должны были проигрывать. Больше всего, что меня огорчает, это то, что мы проигрываем, точнее, не можем выиграть на новом стадионе. Я даже не знаю, почему это происходит, хоть, наверное, нельзя об этом говорить, слова не знаю. Вот, ну, сдали новый стадион, вроде как все хорошо должно быть, но почему-то мне кажется, что атмосфера на этом стадионе больше подстегивает, скажем так, команды соперников, чем нашу команду. Поэтому мы потеряли за эти пять матчей, которые мы провели на дне прорения, очень много незапланированных очков. Вот это очень сильно огорчает. Ну, естественно, те результаты, которые показала команда в первой части сезона в осенней, никого не устраивает. Ни руководство клуба, ни тренеров, надеюсь, футболистов тоже. Будет с ними жесткий разговор, я думаю, после отпуска. Вот. И хочу надеяться на то, что за период зимних сборов мы наведем, наконец, порядок, расчистимся. И в команде останутся только те игроки, которые хотят принести Цій команді пользуючись не добіт. Далі, звісно, всіх цікавили прізвища першого ешелону балласту, якого вирішив позбутися Дніпро ще до Нового року. На сьогоднішній день однозначно команду покинуть 9 футболістів: персонально. Шершум, Шилаєв, Грицай, Свідерський, Єщенко, Андрієнко, Луло. Мазилу. Кого-то, кого по-моему, забыл. Гусев. Девять? Девять. Скажу больше. За период учебно-тренировочных сборов я не исключаю, что этот список увеличится. Потому что у нас есть вопросы еще к некоторым исполнителям, фамилии которых я пока называть не буду. Но если они не переменят Опять же скажу за вірм' збору своєї отношення происходящему, не поймут того, где они знаходяться і які задачи ставляться перед этим клубом. Наче, будемо прощатися і ними. Економічна криза поки що ніяким чином не вплинула на фінансовий стан клубу. І в разі успішних трансферів вище перерахованих виконавців існує вірогідність того, що не буде переглядатися зробітна плата тих виконавців, що залишаються. Еще, как известно, дюжина футболистов Днепра находится в аренде в нескольких клубах. Проте повертать до родных пенатов принято решение пока что только двух. Однозначно будут возвращены возвращен в команду Павел Пашаев и Вячеслав Сердюк. Есть еще, скажем так, несколько футболистов, кандидатуры которых мы рассматриваем, что не исключено, что они снова продолжат свою карьеру в Днепре. Но это еще требует согласования с главным тренером. Що стосується саме посади головного тренера, то на ній у перший день зими затверджено Водимира Песонова, якому надано право готувати команду взимку до другої частини поточного сезону. Поки контракт ми не підписували, тобто срока його перебування в Дніпрі, скажімо так, не установлена. Мы просто посчитали, якщо ви виходите моих комментариев комментарієв по этому поводу, мы посчитали, що Во-первых, Днепр это не та команда, в которой, на мой взгляд, в которой тренеры должны меняться там через каждые 2-3 месяца. То есть человек пришел, он как бы э, взялся за дело. Может быть, конечно, не может быть, а точно у него не все получилось из того, что как бы мы хотели, и он, может быть, сам хотел. Но, естественно, он эту команду, мы уже об этом говорили неоднократно, к сезону не готовил, игроков не подбирал. То есть спроса с него особого быть не может. Поэтому мы решили ему дать возможность провести учебно-тренировочные сборы, поработать с командой, где-то укомплектоваться вот, и выполнить те, то задуманное, что мы наметили. Ну, потом будет видно. Если я думаю, что хочу верить в то, что будет все в порядке и какой-то результат по весне, какого-то результата мы добьемся. Ну, а если не суждено будет, значит тогда будем дальше думать. То есть можно сказать, что, по крайней мере, до конца чемпионата Владимир Васильевич доработает. Для підсилення команди і в першу чергу її атакувальної ланки ведуться перемовини з низкою футболістів, прізвища яких, звісно, поки що не розголошуються. Втім, їхня поява у Дніпропетровську не виключається вже відразу після нового року. Команда збирається із відпуска 5 января. Два дні проходить медицинське, медицинське тестування, будемо так говорити. 7 января мы убываем на сбор в Турцию, где пробудем две недели до 21 если я не ошибаюсь, января. Опять возвращаемся в Днепропетровск, Два или три дня проведем в городе. Команда будет распущена в кратковременный, в кратковременный отпуск, чтобы с семьями побыть и так далее. 23 или 24 января мы уезжаем на Кубок Первого Канала там же проведем, независимо от результатов матчей, которые мы там будем играть, сбор. То есть полноценный двухнедельный сбор. Опять же вернемся в Днепропетровск. Два-три дня дома и последний сбор перед первым матчем чемпионата Украины будет тоже в Турции. То есть команда... Мы планируем провести три учебно-тренировочных сбора. Два в Турции, один в Израиле. Як засувалося після такого провального сезону, навіть звітна прес-конференція і спілкування журналистами журналістами не поліпшили настрій Андрія Стеценка.